Đi cái đó là đòi ha. Dễ bị em nát tụi ạ. Slovenia nát tình. Ну что, народ, повторяем прошлый год, и снова мы попали на Нихолоевские водопады. Правда, в этом году очень рано попал, и здесь жутко холодно, а я в одной футболке. Но ничего, оно того стоит. А вот тот самый водопад. В этом сезоне он красивее, чем в прошлом. Тут еще какие-то люди селфи делают. Не обращайте внимания, ну ладно. Наша экскурсия продолжается. Уважаемые туристы, скажите пару слов о Чеченской Республике. Все очень понравилось. Спасибо всем, кто поспособствовал этих строений, этих лестниц. Очень красивые места. Приезжайте. Что еще сказать? Сейчас мы пойдем кушать. Я никак вам не передам на камеру все красоты. Я вам искренне советую приехать и воочию все посмотреть. Кстати, извините за мои глаза, я чуть-чуть аллергиком стал от какого-то растения, не знаю от какого именно. Всегда снимаю свою сторону, давайте вам покажу, где тут ходим. Между прочим, тут все очень мокро, а мы не в тапочках, май месяц. Вроде бы холодно, но от того, что здесь ходить не очень комфортно, нам очень жарко. Плюс ко всему влажность высокая. Ну ничего. Всем все нравится, все довольны. Люди приходят, смотрят, восхищаются.
туристы. Ваши затылки уже надоели на съемке. Можно? Да. Добрался я до Ведучи. Вы бы видели то, что я вижу перед своими глазами. Ну ладно. Gider. Гостиница Edelweiss, Ведучи. Просто посмотрите, какие здесь виды открываются. Hol die halva myrtelöt i då.